Всем привет, вы находитесь на канале My Little Sisters. И сегодня мы распакуем пластилин Play-Doh серии Принцесса Белла от компании Disney. Девочки, поздоровайтесь. Здравствуйте. Ну что, давайте начнем распаковку? Да. Ну давайте, приступайте. Давайте я вам открою ее немного, помогу. Пока расскажите про пластилин Play-Doh. Вам нравится вкус? Да. Там есть такие принцессы, можно углашать, там все. Вот у нас принцесса. Баночки с пластилином. Первая часть замка. Ножичек. Остальные части замка давайте начинайте собирать. 42 блестящих. Вот так вот выглядит замок. Вот балкончик поставили. В большую кладете красный пластилин, в маленькую желтый. И сверху надеваете принцессу. Ох, как хорошо пахнет он. Кладем его сюда. И получается у нас такая вот розочка замечательная. Вот такая вот розочка. Также здесь вот есть тоже формочки для бабочек, сердечко, еще какие-то бабочки. Также у этого пластилина есть серия из других знаменитых мультиков для девочек. Белоснежка тут есть. Вот такая вот роза получается. Ну что, девочки, давайте на этом завершим ролик. Попрощайтесь с нашими зрителями. Пока. Пока. И воздушные поцелуйчики отправьте им.